Всем привет, это гараж 137. Сегодня я попытаюсь устранить проблему с писком колодок путем замены передних колодок на задние. Пищат они из-за того, что площадь прилегания очень маленькая, и когда эта площадь перегревается, начинается ад для ушей. А когда колодки входят в унисон, то есть левая и правая, то все. Ездить на машине невозможно. Настолько громкий писк, что перед тобой все машины разлетаются по разным углам, боясь, что это чудо советского автопрома в них влетит. Такое маленькое предупреждение. Конечно, прикольно, но пугать людей на пешеходных переходах мне уже надоело. Вот такая ситуация. В целом я ставлю задние колодки наперед в надежде, что сзади из-за того, что там усилия меньше, предположительно в раза в 2, а то еще больше. И там они перегреваться и печать, по идее, не нужны. А тут их, когда притрет, надеюсь, тормозить они будут не хуже. Итак, расскажу, что у меня получилось. Забегаю вперед, у меня все получилось. Но и как всегда, после всяких переделок есть две стороны медали. Хорошая и плохая. Хорошая часть моей переделки в том, что у меня ручник стал срабатывать раньше. И на тех колодках, которые у меня стояли впереди, ручник стал работать шикарно. Держит, вот прям его взять, вот так вот чуть-чуть поставить, все, машина держит. А если его еще сильнее сделать, то машину уже не сдвинуть. А если сделать вот так вот на ходу, задние колеса шлифуют асфальт. Это хорошо. Из-за того, что я наперед поставил старые еще советские колодки, вперед стал тормозить хуже. Но из-за того, что зад стал тормозить лучше, машина стала более равномерно останавливаться. Потому что когда стояли хорошие, ну как сказать хорошие, когда стояли те колодки впереди, я жму чуть-чуть на тормоз, машина уже резко стремится остановиться. Тем самым вся масса уходит вперед, и машина как будто клюет. Это, конечно, мне очень нравилось, это было классно, когда машина останавливается как вкопанная. Но этот писк колодочный сводил меня с ума. Теперь этого писка нету. Машина хоть и стала останавливаться чуть похуже, но хоть стала останавливаться равномерно.